спрашиваю это чувака сидит в Америке в этот, на дальнобойщике работает. Говорю, говорю, сколько, говорю, ну, я говорю, сколько ты за медицину платишь? Он мне начинает будто нести. Я говорю, сколько ты зубы лечишь? Он начинает говорю, я бесплатно зубы лечу. А я говорит, это значит опять где-то был. Вы вы бесплатно зубы лечите? Да бесплатно зубы лечу. Смотрите, я вам раскрою секрет. В мире не, в жизни нет ничего бесплатного. Это означает, что кто-то другой за это заплатил. Это социализм у вас. Скажем так, прогрессирует. В России приезжать, я вам зубки бесплатно. Так-то да не бывает ничего бесплатно. Ничего. Это означает, что кто-то другой за это заплатил. Государство. А государство где берет налоги? А я уже спалился. Налоги берет с людей. Ну так кто-то это вы за это и заплатили. Даже в Советском Союзе не было бесплатно. Это делалось кем-то другими. Ну как сделать что-то бесплатно? Вот сделайте мне бесплатно телефон. Ну это у вас так, вам никто не делает, а у нас делает. Как сделать, вот как, свет включить, вот как, в бак, в бак машины кричать, едь, давай, едь. На нуле бензин, надо залить, Она... а вы говорите, бесплатно, кричите в бак, я в Советском Союзе, едь, машина бесплатная. Она поехала. Я зубы бесплатно, ничего. Да не бесплатно. Ну я у него спрашиваю, в Америке такое есть? Он говорит... Он начинает мне эту херню нести. Да Потому такого не нигде не нету, и в России нету. Как мы, вот смотри, как горит свет бесплатно. Вот как объясни мне, как он может гореть бесплатно. Те, ну, я ну за это плачу. Брат, так ты за это платишь? Ты шо, прикалываешься? Да, плачу, ну, но... одежь, что, прикалываешься? Ну, так что тогда бесплатно. У меня ребенок ходит в садик, два корня бесплатно. И ты за это платишь, а не бесплатно. Но я имею в виду все, что ты называешь бесплатным, оно не есть бесплатным. Оно оплачивается где-то кем-то другим. И скорее всего, оно оплачивается тобой же, только через какие-то вот эти круги государственного аппарата. Хорошо. врач, Работа врача стоит, например, 10 тысяч рублей. Откуда зарплата у врача? Он работает. Ну вот она работает, ты пришел клиент и не заплатил. Она откуда взяла Я зарплату? Я заплатил деньги. Так ты уже тогда не бесплатно. Называется подоходный налог. Значит, какие деньги остались у стоматолога? Ну, остальные. Какие остальные? Зарплата. А Он зар... на зарплату. А кто ему платит зарплату? В государстве. А в государстве откуда в государстве деньги берутся? Откуда а государство деньги берутся? От Ребята твоих начали. налогов. Да, ну платят значит платят ты налогов. платишь стоматологу. Просто ты дал эту бумажку чиновнику, он понес ее другому, а тот потом отдал стоматологу. Я не плачу. Я там же в кабинете стоматологическом расплачиваюсь, мне дают чек. Угу. Все, я, я понял. Ты меня победил. Все, ты лечишь зубы бесплатно.